невесту, Катю, принять ее, как твою будущую жену, любить ее, заботиться о ней, хранить ей верность, быть с ней в радости и в скорби, в богатстве и бедности, в болезни и здравии, никогда не оставить его, пока смерть не разлучит вас по святой Божьей воле. Согласен. Дорогая сестра Катя, обещаешь ли ты пред Богом и Церковью, в присутствии ваших родителей, рядом стоящего с тобой жениха, Марка, принять, как своего будущего мужа, любить его, заботиться о нем, повиноваться ему и быть послушна, как требует Святое Писание от христианских жен, хранить ему верность, быть с ним в радости и скорби, в богатстве и бедности, в болезни и здравии, никогда не оставить его, пока смерть не разлучит вас по святой Божьей воле. Обещаю.